Игорь Чигринов. Ну, сразу общий комментарии по матчу. Это что-то говорить после таких игр. Была ровная борьба на протяжении всей игры. Убегали нас до 10 очков, разрыв был. Но за счет нам мы возвращались все время в игру. Но концовки не хотела. Наверное, мудрости игроков, которые у нас очень молодые. Пока они свои шишки будут набивать, я еще больше, наверное, буду сидеть. Так игра для зрителей была очень хорошая. Ну, у нас поражение есть поражение. Вы сказали от щеку тренера не слушает. что-то, возможно, сказали на эту концовку, да, что-то не Нет, не Вы не сказали по броску. Я ему все время говорю делать траекторию. То, что он сказал, траекторию не сделал. Сделал траекторию, не забил бы, но хотя бы правильно бросал, неправильно бросил. Просто. Спасибо, не будем долго мучать. Интересно. А